Вітаю, друзі. Продовжуємо проходити сюжет Лоу. 2. Раніше ми пропустили і не дослідили будівлю суду, але тепер повернемось туди, у пошуках палива, щоб заправити генератор, щоб відкрити східну браму, щоб дістатись до готелю Серевіна, ну і так далі. Щоб пройти цю гру загалом. Цього разу ми обходимо будівлю суду з лівого боку, а не як минулого Служу. разу, справа. Туди ох, сейчас нам достанется. По крайній мірі ми готові. Якраз тут зліва за кутом є потрібна нам дробина, щоб проникнути всередину. Підіймаємось, і тут недалеко є вікно, яке можна відкрити. Всередині нас очікує трохи розваг з зомбусіками і зачищаємо територію. Рік тут зовсім небагато, тож це не перешкода. Після зачистки місцевості можна сміливо порскатися по ящиках, але нічого важливого я не знайшов тут. все? Вроде Мы молодцы. Пойдем за бензином. Да. Далее треба знать, и пройти через такие двери. Поможешь мне? Сейчас. Ты когда-нибудь бывала в суде? Нет. -а. Хочешь сказать, ты в Бостоне ни на чем не попадалась? Конечно, попадалось. Но в суд меня ни разу не водили. Парковка. Бензин там, так ведь? Так говорилось в записке. Ну тогда спускаемся. Але не поспешайте спускаться. Есть тут офисная комната, где лежит журнал для выучения модификаций. У цій же кімнаті є записка, яка трохи розповідає про угрупування. Якщо цікаво заглибитись у розуміння цього світу. І тут же є на стіні пароль від збереговища. А також халявна мачити. Може, пригодиться. І знов тут же ще одна записка. Что там? Он был командиром Федора или типа того. Ах, Вов их теснили. Они пытались отступить. Сколько же их, если они даже военных перебили? Они звери, им не нужно брать числом. Надо быть осторожнее. Надо действовать по уму. Ладно, Джесси. У Ци богатей на и кимнате и той самый сейф с паролом на стене. Тепер можна і стрибати у ліфтову шахту до підземної парковки. трошки зомбіків, щоб не розслаблялися. Після тусовки с зомби нарешті знаходимо тут діжку с паливом. И, погоди, тут есть бензин, надо же повезло, смотри не сглазь. Нас ждут те ворота с граффити. Как нам отсюда выбраться? Отже, паливо мы здобули, и нам час вертатись до схиды хворит 2, у напрямку готелю Сервиніті. сколько мы проищем обе ее дружков. Имеет смысл запасти немного припасов в дорогу. Ты права. Седаем на коняку и рушаем до початку, то есть сюда. Вперед, Искра. Если а забыли код, его завжди можно переглянути в инвентаре записок. Это подсказка, куда идти. А почему не слышно выстрелов? Я не знаю, что происходит. Ну давайте, выходи по одному. Теперь можно заходить и в середину. Знаходимо тело, и оно еще свежее. О, этот свежий, и у него тоже нашивка с псом. Бензин захапали а унести-то не смогли. Но ну, так и хорошо. Если этих гнит убивших Джоэла загрызли какие-то зараженные, то они все равно сдохли. Только это не расплата трохи напхавши по кишенях. Продовжуємо. Его застрелили. Ты его узнаешь? Нет. Может, их кто-то другой убил? А зараженные пришли потом. Эй, я нашла их бензин. Ну, если понадобится еще, мы знаем, где взять. Звучить, как натяк на майбутню необходимость. Этого я тоже не узнаю. Все, Томми. Это кошмар. Да, точно он. Этот один из убийц Джоэла. Черт, здесь еще один лежит. Он проверял их на вранье. Как? Джоэл мне рассказывал. Ты задаешь одному вопрос, но ответ он должен написать. Спрашиваешь другого. И Если ответ совпал, значит правда. А нет, убиваешь. Да. Восток один. Еще один код? Похоже на то. Тела теплые, Эли. Он еще близко. Пароль запам'ятали, записали тут наші справи все. Закінчено. что у Томи была тяжелая жизнь, но... Далее рухаемся да. до Схидных Брам один. Это тут поруч. Это было мерзко. Я не хочу, чтобы ты плохо думала Или, о Томми. Если бы мне попались убийцы моей сестры, им было бы хуже. Я тебя понимаю. Ты иди к генератору, а я к воротам. Код помнишь? Написанный кровью. Ага. Навіть запам'ятовувати вводити кот не Легко и... Просто. Но вопрос в том, что нам это дает. Давай поищем убежище и разобьем лагерь. Лучше бы где-нибудь повыше, чтобы был хороший обзор. Хорошая идея. Ладно. Давай искать незапертый дом. Желательно без зараженных. И вов. Псов. Офиг. У меня остались тенештики с миндалем, если хочешь. А, нет, спасибо. Тебе надо поесть. Господи. Что? Я превращаюсь в свою маму. Не волнуйся. ...сказать ⁇⁇ сказати и приятность ⁇ Не думал, что мы еще раз увидимся. <свист> а я думаю, это будет последний раз, когда мы бачимось. Как ты нас нашла? Спросила, где тот придурок с порезанным лицом. Mm. Смешно. Сколько вас всего? М? Только двое? Нас не остановить. Джордан! Тебе сказали искать вторую. Почему ты здесь? Помнишь того контрабандиста в Джексоне? Ну? Эта девчонка там была. Что? Они теперь мстят. Поэтому Ника так покромсали. Надо отвести ее к Айзеку и объяснить ему, что тут происходит. Да, но я только что говорил с ним по рации. У нас новый приказ. А. Убивать нарушителей. Погоди, постой, постой, это же бред какой-то. Это прямой приказ. Нет, давай допросим ее, выясним, что Ой, она знает. Да насрать на это все. Ты видел, что она сделала. Да ты же понятия не имеешь, сколько их тут может быть. А вдруг это Мне засада моя. Мне равно, Майк. сколько их мы найдем их. И убьем. Ты можешь хоть на секундочку свои. Да иди ты нахер. нахер! Я. треба тут трохи ручками попрацювати. не ранена? Заживет. Элли. Элли. Нам пора. Они наверняка услышали. Смотри, она с ними. Пойдем. Потом посмотришь. На той карте да. была телестанция? Я помню, что ли. Пойдем. Элли, ну! Ну, тут все просто, особливих пояснень не треба. Відстрілюємось та тікаємо. Невеличка передишка і продовження. Пуль катастрофично не вистачає. Коротше, якось відбилися і вибираємось звідси через дах. На даху буде ще кілька ворогів, але ви впораєтесь, і тут є цікаві двері, де можна зібрати трохи припасів і записка. И саме тут знаходиться квартирка, через яку ми підемо. Сорочно. Думаю, поки досить закінчимо у цьому закутку. Дякую вам за перегляд, і на все добре. До зустрічі!